Курочки отдыхают, да? 2 недели назад закашляли 2 курочки. Ну и вот, посоветовали мне полечить их от кашля. Вот таким однохлористым йодом. Вот насыпал алюминиевой пудры в эмалированную миску. Через неделю повторить надо. Куры кашлять перестали. Вот берем. Вот я налил йод. И наливаем в пудру. Вот, и смотрим. Вот такое окуривание называется. Убивает микробы, вирусы. И заодно обеззараживает курятник. Вот 30 минут посидят, подышат там. И потом можно выпускать.